По сообщению пресс-службы управления ФСКН России по Ивановской области, в течение первой декады 2015 года было выявлено 92 преступления, связанных с хранением и сбытом наркотических средств и психотропных веществ. В период с 1 по 11 января текущего года было обнаружено и изъято около 5 килограммов наркотиков, из которых героин более 350 граммов, марихуана более 3 килограммов, гашиш более 200 граммов, синтетические наркотики, в том числе спайсы, более 300 граммов и другие. По фактам изъятий возбуждено 92 уголовных дела, 79 из которых по статье «Незаконное производство, сбыт или пересылка». По возбужденным делам проходит 18 лиц. Так, 2 января оперативно-следственная группа с применением служебной собаки обнаружила и изъяла полимерные пакеты с психоактивным веществом «Спайс» весом более 300 граммов. 3 изъят наркотик растительного происхождения марихуана общим весом почти полтора килограмма. В этот же день в ходе проведения оперативно разыскных мероприятий оперативники изъяли более 500 граммов синтетического наркотического средства кофентанил. 5 января к сотрудникам областного наркоконтроля обратился гражданин, пожелавший добровольно выдать хранящийся у него наркотик героин. В ходе осмотра места, на которое указал мужчина, был обнаружен изъят сверток с психоактивным веществом весом более 130 граммов. 6 января в ходе проведения комплекса оперативно-розыскных мероприятий оперативники задержали гражданина Таджикистана. При личном досмотре у мужчины было обнаружено 50 свертков с героином, готовых к сбыту. Общий вес изъятого наркотика составил более 100 граммов. 8 января сотрудниками наркополиции из незаконного оборота изъято около 1 килограмма 200 граммов наркотика растительного происхождения марихуана. Сигнал о возможном хранении запрещенного вещества недалеко от исправительного учреждения области поступил из УФСИН. По мнению сотрудников колонии, наркотик предназначался лицам, отбывающим наказание. За праздничные дни оперативники Ивановской наркополиции выявили и 17 административных правонарушений.